Сегодня пересаживаемся на джипы. У нас будет такой джип-тур на этих красавцах. Мы остановились на озере Панага. Сейчас направляемся к храму маяку Святого Николая. Великолепное высокое сооружение. Теперь к музею катеров. Килограмм можно весить. Вот так. Здесь настоящий штурвал. Возможно, даже от какого-нибудь корабля. Вот теперь могу поиграть в капитана. Право борта, лево борт. Выход на залив. Черноморское побережье. Вверх наверх. Так. Пойдем поднимемся наверх, посмотрим. Это очень красиво. Вот заходить и наслаждаться тем, что здесь есть. А здесь есть. Здесь даже воронье гнездо есть. В него я уже не полезу. Потому что как бы не очень хорошо это будет злоупотреблять гостеприимством. Но открывается отсюда просто великолепный вид. Замечательный вид на море и на храм. Доехали до Хабхальского ущелья, водопад Джоду. Сейчас направимся туда, по этим красивым, мрачным, магическим лестницам. Вот движемся наконец-то на водопад такой дружной, веселой компании. Армия детей. Вот такая вот красота. Шикарная холодная вода. У меня сразу вырос такой красивый ракет на голове. Так, в общем, отлично. Все отлично. Камни как лезвие. Вы чувствуете себя Фродо, который крадется в морду через столичную гору. Лети! Путешествие к водопаду у нас закончилось. Это покричали, повеселились, покупались, теперь возвращаемся обратно к джипам. Возвращаемся домой, той же самой дорогой, на задних подвесках. За кустами море. Хорошее было путешествие с ребятами. Джипы тоже. Джипы рулят.